Всем доброй ночи. Перед вами свечи, кубок, в котором водка, черный хлеб сверху. Значит, у нас с вами поминальный алтарь. И поминать мы будем невинно убиенных, замученных, репрессированных людей. И будем просить у них прощения, у их души. Этот ритуал я хотела давно выложить, но как-то никак не приходил момент. Видимо, не просто так. Богам виднее, когда и что человечество должно проводить. Друзья мои, мы часто ездили в другие города. На поезде. Мы часто пользовались и пользуемся благами, созданные до нас. Огромные ГЭСы, огромные водные ресурсы. Тейки, железные дороги через леса и поля. Мне тяжело сейчас это говорить, потому что я буду говорить о трагедии, которая произошла не по нашей вине, но и по нашей вине. Потому что мы в ответе за своих предков. Если у кого-то предок напрямую не участвовал в доносах, в репрессиях людей, то молчание наших предков, согласие с этим режимом. Чьи-то предки свято верили, что это действительно враги народа. Кто-то боялся и молчал. Когда в коллективе голосовали за то, чтобы кого-то сослать в Сибирь или на Соловки, все поднимали руки единогласно. Каждый боялся за свою жизнь, за своих детей. Каждый знал, чем это чревато, где окажутся его дети. Каждый знал, что ночью может приехать воронок, забрать и могут расстрелять родителей. Каждый в душе себя оправдывал тем, что что я могу сделать? Я маленький человек, от меня ничего не зависит. Я сейчас буду протестовать, а все будут за, и следующий претендент на ссылку буду я. И поднимали руки. Но приходило время, и те, которые подняли руки, тоже по голосованию единодушному были отправлены точно так же. Многих настигла эта участь. Новой советской власти нужна была бесплатная рабочая сила. Нужно было поднять северные города, нужно было строить гидроэлектростанции, нужно было строить новые поселения, железные дороги. Нужна была бесплатная рабсила. И никого не интересовала ничья судьба. Власти платить было нечем. Да и после коллективизации, после голодоморов, после красного террора народ не особо-то лояльно относился к этой власти. И поэтому не так уж и охотно ездили куда-либо работать
Сама еще бедная власть была не в состоянии платить, оплачивать этот труд. И они решили обеспечить себе бесплатную рабочую силу именно таким образом. По доносу совершенно невинных людей тысячами отправляли и отправляли на север, отправляли в ГУЛАГи, оттуда на работу гнали, отправляли на Соловки. Очень много достойных людей, врачей, учителей. Очень много светлых умов было загублено. Очень много мирных людей, которые поднимали село, было раскулачено. Кинули их на произвол судьбы. Именно поэтому мы столкнулись с этим тупиком сегодня, что, уничтожая, убивая лучший генофонд, мы оставили детей стукачей, НКВДшников, чекистов, которые, впрочем, точно так же сейчас поступают. Полицаев. В студенческие годы я как-то посетила парк в Волжском, город Волжский, Волгоградская область, извиняюсь. И там есть памятник репрессированным. Стоит прям в поле, так вот. Я как-то не обращала внимания, потому что какой-то мне показался безобразный издалека, непонятно, что какие-то, как маски, лица, не понять. А потом как-то, прогуливаясь, подошла поближе, рассмотрела, и я более четкого описания скорби и боли людей никогда не видела. Хотя памятник в стиле авангард. То есть там ни люди, ни руки, ни глаза. Там лица, которые смотрят в небо. И у них такое скорбное лицо. Знаете, как будто вот мастер передал, гениально передал вот этот момент, секунда вопрощения. Вот вопрос застыл на этих лицах. За что? И вот эти вот жуткие страдания, гримасы этой боли, этой тоски. И вот этот вопрос, который вот смотрят в небеса и открыты, вот как губы, как-то так сделано, это не объяснить, это надо видеть. Мне жаль, что вот мы как-то игнорируем периферию и такие маленькие города, и все, что там стоит, так, для красоты, как бы сельский там дом культуры, еще что-нибудь особо никто не задумывается. Там тоже есть очень гениальные работы, которые просто, ну, не было таких знакомств, чтобы в большие города перенести, поставили там. Но работа очень замечательная, репрессированным. Как-нибудь, может, даже наберу и покажу у себя на канале этот памятник. И вот застыл вот этот вопрос лиц, которые смотрели в небо и спрашивали, за что. Меня прям, знаете, вот прям поразило, током ударило. И я поняла, мы живем на халяву, мы живем на бесплатном труде этих людей. Они легли костьми, они были убиты, уничтожены, растопчены, унижены, их личность унижали. Женщин брили мужчины, специально отправляли в вагонах. Для чего? Чтобы еще больше унижать этих людей. Людей в скотских вагонах везли, где не было условий, где не было никаких условий. Женщины и мужчины стеснялись друг друга. Люди не могли ни в туалет сходить по своей нужде. Ничего, понимаете, это какое было отношение, как просто крупнорогатому скоту. Вот закинули, запихнули в вагоны и отвезли бесчеловечно, в некоторых горных селениях, если не смогли спустить людей для того, чтобы не тратиться, просто в этих хлевах загнали людей, сожгли. И
Даже если ваши предки пострадали, в любом случае, кто-то из ваших предков, может, своим безразличием это допустил. И я знаю, что один из моих дедов, то есть отец моей бабушки, очень любил Сталина, и когда он умер, он там рыдал. Я сейчас не буду обсуждать его политику, в чем-то он был железный, сильный человек, в чем-то он был нелюдь, по-разному. Но никакой Сталин, никакой Берия, никто бы не смог ничего сделать, если бы народ не соглашался с этим. Все зло на земле и всякое насилие над людьми, над народами творится с их же согласия. Они сами идут на эту сделку. Некоторые молчат, некоторые приспособились, некоторым там дали денег, некоторых запугали, и все. Друзья мои, мы не дали им ни рубля за их работу. За их тяжкий, бесчеловечный труд они получили могилу и неупокоенные души, неупокоенную жизнь. В Бутово есть 2 кладбища расстрелянных. Точнее, это не кладбище, возле кладбища лес там расстрелянные. Когда-то я работала в музее, перед нашим музеем было 2 братские могилы. Одни расстреляны в 17 году, и другая могила это погибшие в 41-м. Ну, 40-е годы, во время войны. Мы постоянно живем в этих потрясениях, потому что мы очень виноваты перед этими людьми. Мы не раскаялись, мы не попросили прощения. Я хочу однажды провести этот ритуал, но вначале я вам подарю, провести этот ритуал вместе с вами в прямом эфире. Прям раскаяться перед их душами. В каждой стране были репрессированы, особенно в постсоветском пространстве. И мы должны скинуть этот груз с нашего поколения. Может, даже станет легче жить. Знаете, может, их обида, может, их проклятие по отношению ко всем нам за то, что мы, живя сейчас просто на их трудах, на том, что они создали, не вспоминаем, не просим прощения, им больно, они не нашли покоя, они вокруг нас, они в нашем мире, над нашей страной. Я думаю, что мы должны просить у них прощения, и это прощение и они услышат обязательно. Они откликнутся, и упадет этот камень с нашего поколения. И очень может быть, что чем больше людей это сделает, тем больше душ уйдет на покой, потому что их держит обида, знаете, как камень, как гири держит обида между мирами. Они еще не получили это вот. Они еще не отомстили нам за все, что сделали наши предки с ними. И не могут уйти. И когда мы попросим, мы, по сути, остановим это проклятие с вами. Мы оздоровим нашу страну. Оздоровим, потому что мы отпустим эти души на покой. Они получат то, зачем они здесь задерживаются. Удовлетворение. Они получат полностью вот это удовлетворение местью. Они увидели это раскаяние. И это вот энергия раскаяния, в которой мы с вами соединим все, поможет им легко уйти. Мы должны это сделать. Мне кажется, вот это безумие даже в нашей стране, что сейчас происходит, она начнет угасать, останавливаться. И не тем, что мы сейчас будем там бороться и так далее. Это никакого результата не даст. Это еще больше пробуждает вот этот вот дух борьбы, противостояния, ненависти, разделения общества. Мы должны отпустить этот груз, друзья мои. Мы перед ними в долгу. Они построили огромные города. Вы знаете, как строили ГЭС? По-моему, Саяно-Шушенская, если я не ошибаюсь. Загнали людей туда, заключенных. Когда уже работы закончились, Берия приказал пустить воду.
вот эти шлюзы открыли, и людей просто смыло в море. Много тысяч людей. Была абсолютно бесчеловечность. Человеческая жизнь гроша не стоила. Вот прям гроша, вот даже копейки не стоила. А ведь там были великие люди. Я помню Георгий Женов, который прошел эти лагеря смерти, вернулся, и он очень много страшного рассказывал. И великие были люди. Вот вернулись они. Зоя Федорова, которую просто из-за того, что она любила иностранца, американца. Я знаю, что у нас в селе всю семью сослали в Сибирь из-за того, что бабушка с газетой с изображением Сталина пошла в туалет. И соседка это увидела, пошла, написала донос, что они иностранные шпионы. Очень страшные вещи творились. И вот Георгий Женов вернулся, и они были просто замечательные люди. Вот это все прошли. У нас Русланова. Сколько людей вот просто уничтожили, растоптали вот эта машина, адская машина, бесчеловечная адская машина под себя. Мы жалуемся на сегодняшний день, да, наше время. Да, сегодня тоже очень много проблем. Но если мы вспомним, что прошли эти люди, это не сравнить. Приходил человек вот с работы, нет никого, ни жены, ни сына, никого нету. Идет, спрашивает, что случилось, арестовали, за что? А у тебя жена учительница немецкого языка, вы иностранные шпионы. Человек в растерянности приходит в эту, значит, ну, где зона, где приемные там КПЗ, КПП, не знаю, спрашивает, что вот такие-то там Ивановы, вот арестованные, что, где они, что с ними. Да все уже, все, иди домой, закончено все. Что значит закончено? Как закончено? Да закончено, расстреляны, все, иди домой. И человек вот так вот пришел с работы, а жену и сына уже расстреляли. Все, нету их, иди домой, давай. Вы понимаете, вот что прошли эти люди? Генеральному прокурору Юшинскому Януарович, которого называли Ягуарович за его просто кровожадность, ему приглянулась дача своего друга, он отдыхал там, ему очень понравилось. Он этого человека отправил на расстрел, забрал эту дачу себе, или Вышинский, я сейчас не помню, по-моему, да. Более того, деньги, которые он должен был получить за свой, ну, гонорар за свой труд научный, он себе приписал. Это тоже не поглумился, он, то есть, не погнушался, извиняюсь, забрал себе. Понимаете, что за отказ женщины могли просто всю семью забрать. Причем очень страшно мучили, очень страшно унижали людей. Картины такие фотографии того времени, что просто смотришь, ну невозможно это. Ведь хорошо, ладно, предположим, вот НКВД, ЧК, они там арестовывали людей, но они же не следили за тем, как там этих людей в этих лагерях смерти, да, как над ними глумятся. Это же были отдельные личности, ведь они не просили кого-то писать донос. Если во всем винить их, вот они виноватые такие, а люди, которые в этом участвовали, люди, которые это поощряли, которые радостно откликались на это все, которые расправлялись со своими врагами с помощью таких доносов. Разве эти люди не виноваты? А те люди, которые молчали из-за страха или безразличия, они не виноваты были в том, что столько было загубленных судеб. Мы все виноваты перед ними, перед их душами. Их души ждут нашего раскаяния, нашего прощения. Они хотели бы нас простить, но есть закон Вселенной. Прощать того, кто не просит прощения, не нужно. Мы должны облегчить участь нашей страны. И поверьте мне, чем больше людей это сделает, тем легче станет вообще вокруг жизнь. И в нашей судьбе легче станет. Мы же не знаем, не все знаем, да, что наши предки. Моего деда 3 раза вели на расстрел, и в конце концов из этих переживаний он раньше умер.
Просто вели на расстрел, потому что у нас была княжеская фамилия. Ни за что, ни про что. А потом он сирот собирал. Моя семья усыновливала сирот. Помогала, замуж выдавали, женили этих детей, воспитывали как своих. За это тоже спрашивали. Дети бродили просто. Вот революции, войны, там всякие, чего только в то время не происходило. И вот дети беспризорные, голодные на улицах. У меня дед собирал, и они с бабушкой воспитывали. Может, поэтому еще, знаете, вот эта сила рода, за это благотворительность, за это человечность. Ведь они как своих детей воспитали их. И мы даже не знали, что это не их родные дети. Потом, когда я выросла, потом узнала, что, оказывается, это взятые дети, чужие. Ну, не чужие, чужих детей не бывает. Ну, не наши, не нашей крови, но носили нашу фамилию. И за это тоже моего бедного деда все время таскали на эти допросы. За что? С каким намерением, с какой целью ты берешь этих детей к себе домой? Он сказал, чтобы кормить, вырастить и выдать их замуж и женить. Вот с таким намерением. Понимаете, вот потому что доносы писали. Люди завидовали даже доброте. Это кто, что, насколько они богато живут, что могут даже чужих прокормить 100 ртов. Понимаете, люди завидовали даже тому, что они могут прокормить этих детей. И вот их дети сейчас за это расплачиваются. У нас в селе жил человек, у которого, ну, не буду особо говорить, они еще себя узнают, обидятся. У них прадед работал вот в этих структурах доносчиком, их агентом. И все время писал доносы, все время помогал им вот так забирать молодых людей, расстреливать. И когда еще одного парня расстреляли, единственного сына матери, она сказала: у меня младший сын умер, а это был мой первенец. Ты моего первенца забрал. Из-за тебя и моего единственного ребенка убили. Я желаю, чтобы в вашем роду все первенцы умирали, раз уж ты мне эту боль причинил. Вы знаете, все умерли. Я вам скажу, я знаю, это моя двоюродная сестра, сноха в этой семье. У нее тоже умер первый мальчик. У всех их детей первые дети умерли. Причем мальчики. Символично. И последний вот у дочери 18 лет. Вроде бы все думали, что обошлось, у нее все хорошо. 18 лет убили этого мальчика. Все равно, опять же, первенец умер. Относитесь к этому серьезно. Это не просто слова, это не просто так вот желание как бы сказать, что вот есть такая нужда. Нет, это реальность. Мы своими поступками меняем очень многое в мире. Энергия мироздания меняется. Вот эта энергия прощения, раскаяния этим душам очень нужно. Во-первых, каждый из нас освободит свою жизнь от груза, если такое было место. Вот моих предков самих туда возили на допросы, самих мучили. Мои предки пострадали от этого, раскулачили их, отобрали все, что возможно. Но и то я хочу попросить прощения, потому что хотя бы один из моих предков, то есть отец моей бабушки, любил, и когда он умер, он там плакал и все прочее. Хотя его сына тоже репрессировали. И он работал в магазине, какую-то недостачу нашли. На 20 лет отправили в Иркутскую область, туда, на Байкал. 20 лет. Он там отсидел 11 лет где-то так, и когда Сталин умер, он вернулся. Вы представляете, он вернулся оттуда, но он вернулся со сломленной психикой, полуживой человек, и прожил недолго. У него и туберкулез, и чего только не было. Он весь растаял там. Вот так губили, уничтожали судьбы. Мы должны просить прощения. Если мы попросим прощения, мы вообще дети, поколение советских когда-то народов,
В каждом у нас, да, в каждом народе это было. Особенно нам это особенно нужно, чем кому-либо. Мы освободим от этого груза и наши народы, и нашу жизнь, и нашу страну, где мы живем, и нашу судьбу. Мы должны просить у них прощения. И мы должны это сделать несколько раз. Может быть, вот, скажем, в этом году, пока год не закончился, и в следующем году, хотя бы раз в месяц, раз в 3 месяца, это сделать до такой степени часто, чтобы в конце концов мы увидели перемены вокруг нас. И поверьте мне, с первого раза вы эти перемены увидите. Если вы одна проведете, вы вокруг себя эти перемены увидите и к себе, и к миру. Души вас простят, они благословят вас. И это проклятие мы обернем в благословение. Потому что слишком много было замученных, слишком много было загубленных, абсолютно невинных людей. И мы пользуемся теми работами, тем трудом, которые они оставили, хоть и не по своему желанию, но они это сделали, и мы должны им сказать спасибо. Нам станет легче, и стране станет легче, и многое в лучшую сторону изменится, и в нашей жизни, и вокруг нас. И когда-нибудь я соберу вас, и мы сделаем в прямом эфире. Но я хочу вот, чтобы вы знали этот ритуал. И не застала вас врасплох там, и не объясняла. Просто вы знали этот ритуал, записали, уже готовые. Если вы еще и проводили, знаете эффект. И мы однажды соберемся и проведем вместе. Давайте освободим нашу страну от этого груза. Это реально страшный, ужасный груз на нашей совести, на наших предках, на наших родах, вообще на нас всех эта кровь. И станет лучше. Всегда люди, когда строили новые там поселения, да, города, они узнавали историю этих мест, что там случилось, как. Они приходили, мирились с местными духами, долгое время оставляли им подношения, просили у них прощения, что они тут построят и так далее. Если были места сражений, раньше приходили люди там по разным там традициям, если, ну, смотря какой религии они принадлежали. А в языческое время вообще приносили, отдавали жертву огню, то есть зажигали костер, жертвенник, оставляли фрукты, оставляли пиво. Еще в то время это популярный напиток, которым делились с богами, медовуху и прочее. То есть мирились с этими душами, отпускали их. Потому что все, что в мире происходит, во всем есть наша косвенная вина. И все, что хорошее происходит, есть наша косвенная, знаете, заслуга, в том числе, если не прямая. Потому что мы общество, мы вместе живем. И эта планета наш дом. Мы никуда отсюда не улетим друг от друга. Мы должны будем вместе жить в конце концов. Итак, что нужно для этого? Вам нужно налить водку в бокал. Лучше в бокал, чтобы побольше было. Или в кубок. Сверху кладете черный хлеб. Черный или серый хлеб, темный хлеб. Зажигайте 4 восковые свечи. И читайте столько раз, пока вам не станет легче. 3 раза, 4 раза, 5 раз. Вы можете и заплакать, вы можете... Это эмоции, они должны выйти. Это боль, это внутреннее, подсознательное ощущение, чувство вины, которое мы испытываем за наших предков. Это имеет место быть, и после это пройдет. Но вам станет очень легко. И можете этот ритуал время от времени повторить. И чем больше людей это сделает, тем больше шансов, что мы просто освободим себя, наших предков, нашу страну, наш род от того груза, который тяготится над нами. Я хочу вам объяснить, если вы знаете, скажем так, родовую фамилию, то есть ваших предков, как
называли имя вашего рода. На Кавказе, например, таипы называют, да? У армян это тогмы. Вот северокавказские народы, тухумы, таипы, род, династия. И в династии может быть несколько фамилий. Если вы знаете имя вашей династии, то есть родовую фамилию, можете называть, я здесь назову. То имя, которым вас зовут, можно называть имя по паспорту. Это не имеет значения особого. Здесь называется имя, из какого рода, то есть от имени какого рода ты просишь прощения, год твоего рождения, число. И далее уже идет мольба и просьба. Итак, начнем. Я, Инга, из рода Хосрова, рожденная в 1981 году, 4 февраля, возношу мольбу за загубленные души, репрессированные по доносам и невинно замученные, за убиенные, за их сломленные судьбы, за убиенных, прошу прощения, за их сломленные судьбы, за их угасшие мечты. Я прошу у них прощения. Если мои предки чем-то виноваты перед вами, если я чем-то виновата перед вами, то простите меня, братья и сестры, старые и молодые, дети всех народов и потомки многих родов. Кто-то прошелся. Я согрею ваши души силой огня и вознесу мольбу за ваши замученные души. Я благодарю вас за ваш труд во имя нашей страны. Я помню вас и говорю вам вечная память и мир вашим душам. Прошу вас, простите нас. Отпустите обиду, остановите наказание. Благословите нас, живущих здесь после вас. Подарите нам прощение и отпущение во имя исцеления нашей израненной страны. Примите мою мольбу, примите мое раскаяние, остановите наше наказание, простите наше поколение во имя нашего спасения. Простите нас, загубленные души в гулагах и подвалах НКВД, погибшие на каторгах, простите нас те, волнуюсь немного, чьи кости остались под камнями, над кем глумились, кто по ночам плакал от тоски, кто потерял всех и все, кто был попран и искалечен. Простите нас и наше поколение. Не мстите нам во имя нашей страны. Я прошу прощения у загубленных душ и надеюсь получить их прощение. Пусть отныне их проклятие благословением обернется. И груз этот тяжкий упадет с нас, и страна наша оздоровится, и из пепла истории возродится. Мертвые, вечная память вам. Их душам мир и покой, а живым освобождение от груза прошлого и обновление родов и жизни да свершится. Когда я читала, кто-то прошелся, поэтому я сбилась немного. Поэтому еще раз прочитаю. Ну, не удивительно. Я Инга, из рода Хосрова, рожденная в 1981 году, 4 февраля. Возношу мольбу за загубленные души, репрессированные по доносам и невинно замученные, за убиенных, за их сломленные судьбы, за их угасшие мечты. Я прошу у них прощения.
Если мои предки чем-то виноваты перед вами, если я чем-то виновата перед вами, то простите меня. Братья и сестры, старые и молодые, дети всех народов и потомки многих родов. Я согрею ваши души силой огня и вознесу мольбу за ваши замученные души. Я благодарю вас за труд во имя нашей страны. Я помню вас и говорю вам вечная память и мир вашим душам. Прошу вас, простите нас. Отпустите обиду, остановите наказание. Благословите нас, живущих здесь после вас. Подарите нам прощение и отпущение во имя исцеления нашей израненной страны. Примите мою мольбу, примите мое раскаяние. Остановите наше наказание, простите наше поколение во имя нашего спасения, простите нас. Загубленные души в гулагах и подвалах НКВД, погибшие на каторгах, простите нас. Те, чьи кости остались под камнями, над кем глумились, кто по ночам плакал от тоски, кто потерял всех и все, кто был попран и искалечен, простите нас и наше поколение. Не мстите нам во имя нашей страны. Я прошу прощения у загубленных душ и надеюсь получить их прощение. Пусть отныне их проклятие благословением обернется. И груз этот тяжкий упадет с нас, и страна наша оздоровится. Из пепла истории возродится мертвые вечная вам память. Их душам мир и покой, а живым освобождение от груза прошлого и обновление родов и жизни да свершится. Мурашки идут, вы не представляете, какое состояние. Я, Инга, из рода Хосрова, рожденная в 1981 году 4 февраля, возношу мольбу за загубленные души, репрессированные по доносам, и невинно замученные, за убиенных, за их сломленные судьбы, за их угасшие мечты. Я прошу у них прощения. Если мои предки чем-то виноваты перед вами, если я чем-то виновата перед вами, то простите меня, братья и сестры, старые и молодые, дети всех народов и потомки многих родов. Я согрею ваши души силой огня и вознесу мольбу за ваши замученные души. Я благодарю вас за труд во имя нашей Родины. Я помню вас и говорю вам вечная память и мир вашим душам. Прошу вас, простите нас. Отпустите обиду, остановите наказание. Благословите нас, живущих здесь после вас. Подарите нам прощение и отпущение во имя исцеления нашей израненной страны. Примите мою мольбу, примите мое раскаяние, остановите наше наказание, простите наше поколение. Во имя нашего спасения простите нас. Загубленные души в гулагах и подвалах НКВД, погибшие на каторгах, простите нас. Те, чьи кости остались под камнями, над кем глумились, кто по ночам плакал от тоски, кто потерял все, всех и все, кто был попран и искалечен, простите нас и наше поколение, не мстите нам во имя нашей страны. Я прошу прощения у загубленных душ и надеюсь получить их прощение. Пусть отныне их проклятие благословением обернется, и груз этот тяжкий упадет с нас, и страна наша оздоровится, и из пепла истории возродится. Мертвые, вам вечная память, вашим душам мир и покой, а живым освобождение от груза прошлого и обновление родов и жизни да свершится. Я, Инга, из рода Хосрова, рожденная в 1981 году, 4 февраля, возношу мольбу за загубленные души, репрессированные по доносам, и невинно замученные, за убиенных, за их сломленные судьбы, за их угасшие мечты.
Я прошу у них прощения, если мои предки чем-то виноваты перед вами. Если я чем-то виновата перед вами, то простите меня. Братья и сестры, старые и молодые, дети всех народов и потомки многих родов, я согрею ваши души силой огня и вознесу мольбу за ваши замученные души. Я благодарю вас за труд во имя нашей страны. Я помню вас и говорю вам вечная память и мир вашим душам. Прошу вас, простите нас. Отпустите обиду, остановите наказание. Благословите нас, живущих здесь после вас. Подарите нам прощение и отпущение во имя исцеления нашей израненной страны. Примите мою мольбу. Примите мое раскаяние. Остановите наше наказание. Простите наше поколение. Во имя нашего спасения простите нас. Загубленные души в гулагах и в подвалах НКВД. Погибшие на каторгах, простите нас. Те, чьи кости лежат, остались под камнями. Над кем глумились. Кто по ночам плакал от тоски, кто потерял всех и все. Кто был попран и искалечен. Простите нас и наше поколение. Не мстите нам во имя нашей страны. Я прошу прощения у загубленных душ и надеюсь получить их прощение. Пусть отныне их проклятие благословением обернется. И груз этот тяжкий упадет с нас, и страна наша оздоровится, из пепла истории возродится. Мертвые вечная вам память, вашим душам мир и покой, а живым освобождение от груза прошлого и обновление родов и жизни да свершится. Простите, мне немножко нехорошо стало, поэтому продолжать не буду. Все, что нужно, я уже сказала. Водку оставьте до утра. Это нужно провести ночью. Любую ночь, но ночью, поскольку ночью души более активные и слышат нас. Утром вынесите водку, вылейте под дерево, а хлеб положите рядом и молча уходите. А свечи просто, когда догорят, потушите, когда останутся огарки, и выкиньте. Свечи нужны просто для того, чтобы с помощью энергии огня они пришли и услышали. Они нас и так услышат. Желаю вам всем мира и освобождения нашей стране и нашему народу, и нашим поколениям от этого тяжкого груза и чувства вины перед ними, перед людьми, которые нам оставили огромное наследие, но даже не удостоились элементарной могилы. Мы перед ними очень виноваты, и мы должны просить у них прощения. И как только они нас простят, они простят нас, поскольку они светлые души. И в нашей жизни, и вокруг нас, и в нашей стране, и в наших странах наступят огромные перемены, и вы это увидите. Поверьте мне, много людей, когда просят об одном, то Вселенная их слышит. Всем удачи!